Шиншиллы. О, уже выскочили. Шиншилки. Шиншилки, манисеньки, шиншилка. Шин-шин-шин. Тип-тип-тип. Смотри, какой хорошенький. Так, что-то у меня муж найдет. Вот. Шиншилки, хвостик такой интересный. Красивые. Это мышки, да, такие? Ага. Я вижу, им тут палочек накидали, они особо их не едят. Они вон акации едят. Ой, манюсенькие. Они классные. Видите, это кошки большие. Шин-шин-шин. Шин-шин-шин. А! А! Тюм-тюм. Ой, прыг-прыг. Да, мы катаемся в горке. Тогда водичка. Шин-шин. Хвостик. Вот он хвостик. Это кто? Шиншилла. Прых. Прых. Шиншиллы. Угу. Южной Америки. Прекрасно приспособлены жизни в горах. Их скелет сжимается в вертикальном направлении, позволяя животным пролезать сквозь узкие вертикальные трещины. Большие черные глаза, длинные усы, вибрисы, крупные овальные уши. Не случайность, это приспособление к сумеречному образу жизни. В природе для поддержания чистоты своей шубки ежедневно купаются в вулканическом пепле. Вот так. Так что, люди, купаться можно не только в воде, а и в пепле. И будете чистые. Шиншилки. Шин-шин-шин. Прыж. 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 Ай. Приветик. Приветик. Вот знаешь, что красотулька и позирует. Хорошенький, хорошенький.